іншых навін. Жыхары дома, што ў мікрараёне ўсход абласного цэнтра звярнуліся на гарачую лінію навін рэгіёна Саскаргай. Яны супраць будаўніцтва паркоўкі побач з іх жылём. У праблеме разбіралася Алеся Зелянко. Жыхары дома нумар 366А па вуліцы Маскоўскай, радаваліся, што паблізу з'явіцца супермаркет, але стаянка, якая ішла да яго бонусам, стала яблыкам разладу. Уже скоро, наверное, парковкой мы могли бы и в дом поставили. Вообще ущемляет наши все права. Конечно, мы недовольны, и нам это не нравится. Но нас никто не слушает, и получается, мы люди, как не люди. Никто не поставил, ни председатель, не знаю, он в курсе или не в курсе, но нас никто не поставил из Менавіта про вялися размовы на сходе кооператива, куда трапила наша сдымочная группа. Однако старшиня и плячима, каже, что он – представник юридичной особы и ставлю не до его отповедное. Я когда прихожу мне говорят, это вопрос не твоей компетэнции И я... извините но пока вместе никто не идет епская сітуацыя скардзяцца жильцы бо подставы для вырашэння пытання ёсць Я яшчэ чатыры гады таму калі проводзілі замеры шуму у кватэры ён значна перавышал норму і гэта без паркоўкі побач А лишь і для яе будаўніцтва ёсць подстава сцвярджае пра раб усё адпавядае нормам документы подцвердзіць. Вы не думаете, что здесь только одни, одна подпись одного лица? Достаточно много организаций, которые в этом задействованы. Так, зам начальника управления архитектуры из полкома Это ГАИ. Так что здесь никто пальцем не шевельнет без разрешения. Однако же хоры дома 366А выказали твердый номер. Парковку треба перенести у иншее место. Лично я гипертоник. Я я страдаю ужасно от лишних шумов. Если бы я была, если бы я знала, какая планировка будет сейчас, я бы отказалась от строительства квартиры в этом доме. Городские улады выросли додатково разобраться в ситуации. На это спотребился полный час – створить комиссию и снова доследовать у себя и выники есть. На сегодняшний день мы работы там приостановили и дали поручение проектной организации, которая проектировала АУМИ, рассмотреть вопрос о изменении места этих парковок в сторону от жилья, то есть не под окнами у людей. То есть парковки там не будет? Ну, мы поставили задачу, чтобы ее оттуда убрали. А на том месте что будет? Газон, как и было. На месте так и не створены парковки повинен быть одновленный газон, а жильцы дома номер 366А теперь могут засярудить увагу на посадцы кветок, а не на додатковом шуме. Олеся Зеленко, Наталья Войтюх, Александр Кривецкий, областные новины Брест.